Луков день на Руси отмечали трижды: 5 мая, в день памяти святого Луки, покровителя врачей, целителей и художников, 20 сентября, когда собирали урожай лука и готовили его к хранению, и 31 октября, когда начинали устраивать луковые базары. Выращивали лук не только как вкусный, целебный продукт, пряность для приготовления пищи, но и как декоративное растение, украшая им сады и парки. Лук бывает разных сортов. Лук многоярусный, который называют еще рогатым, египетским, канадским или шагающим.